Бум-бабах. Ой, бро, прости. Я просто забыл выключить утюг, и мой мозг отключился.
Ветра он в понедельник будет, тогда можно рекорд ставить.
конец лафе. Дороги сдувает. Приезжай, давай. Я в тебя верю. Давай. Ё-моё. Велосипедист едет. Хорошо ехать с горки. Запахло. Там пахло дубами, а здесь пахнет 92-м.
столб. Кажется, все, дальше ветер дул и дул. Спасибо за просмотр. Подпишись на канал, если не сложно.